20, сегодня 21 июня 24-го года. Я командир отделения, я девяткин Алексей Алексеевич, командир второго отделения, второго взвода первого батальона третьей роты 13-й бригады Харки. Проходивший службу 2013 года. Меня отправили на подготовку в Циркуны 11 июня. Отправили на подготовку в Циркуны, чтобы штурмовать 16 числа лесопосадку Брава. В общем, пришло время, нам сказали, что 16 числа мы будем штурмовать. Утром, где-то 6-7 часов утра будет штурм. На самом деле, меня разбудили в 2 часа ночи, 15 15, 15, 15 на 16 июня разбудили меня ночью, сказали, собирайся, едем. И я в шорохе был, не понял, куда шел, к чему. А оказывается, мы едем на, уже на задание. За задание мы поехали, выехали на пикапы. Восемь человек у нас было. Сразу начался стрелковый бой. что некоторое время, я ощущаю, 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 ощущаю ну короче, э, смотрю вправо, влево, смотрю, один двухсотый у меня лежит возле меня. Один трехсотый очень сильно тяжелый, но дает себе помощь. Я у него спросил, тебе помощь сможешь? Он говорит, сам себе. Жив, здоров, ни одного ранения, ни одного вообще